Re, viss ēters ir te! Turmākās minūtes mēs sarunāsimies ar mūziķi no Ukrainas, kura tieši šī gada laikā, kopš Latvijā ieradās, bēgot no savu valstī notiekošā kara, uzsāka savu muzikālo karjeru. Jā, un Ukraiņu dziedātāja Nastunina ir piedalījusies vairākos labdarības koncertos, ko organizē Katrīna Gupalo. Nu pat Nastunina īstajā vārdā Anastasija Jacenko ierakstījusi savu otro dziesmu, Dalina, un šorīt viņa ir pie mums studijā. Dobrūtra. Dobrūtra. Noteikti pavaicāsim viņai par to, kā viņa sāka savu muzikālo darbību tieši šeit, kā tas notika, vai iecer jau pirms tam varbūt bija nobriedusi. Хотели бы вас спросить, вы приехали в Ригу, именно здесь началась ваша музыкальная деятельность, можно так сказать. Как это произошло? Этот план уже созрел до того или как-то раскрылся вот именно тут, находясь в Латвии? Это в Латвии просто стечение обстоятельств. Мне попались очень хорошие люди, в связи с которым я здесь начала свою музыкальную карьеру. Mākslinieci saka, lielā mērā tā bija apstākļu sakritība, vienkārši iznāca satikt tiešām labus cilvēkus atsaucīgus, kas arī palīdzēja sākt muzikālo karjeru. То есть вас разыскали или вы их как-то нашли? А мы вместе нашлись. Я искала их, они искали меня. Jā, Gusti jautāja, tad kurš kuru atrada? Un viņi saka, mākslinieci, ka principā tas notika tā kā vienlaikus, viens otru ir atraduši. Noteikti jāvadz arī par to, kas tad sniedz šī muzikālā radošuma aizmeķņus laikā, kad Ukrainā tomēr situācija ir tik sarežģīta un noteikti daudz arī dažādu smagu pārdomu. Что вас вдохновило на музыкальное творчество, находясь здесь, но все-таки в чужой стране, пока ваши очень тяжелые времена сейчас? Ну вот как раз дело в том, что очень тяжелые времена, и это большая любовь к своей стране, и хочется всему миру показать, какие у нас красивые песни, какая музыка, и показать нашу культуру, чтобы все знали и помнили. Jā, nu tieši tas, ka šis laiks ir tik ārkārtīgi grūts, bet mīlestība pret dzimteni ir ļoti, ļoti liela. Tas arī ir galvenā motivācija, kādēļ māksliniece grib parādīt Ukrainas mūziku, Ukrainas skaisto mūziku visai pasaulē. Droši vien par turpinājumu, par tālākajiem plāniem, neizbēgams jautājums, jā, par to, kā dziedātājs karjeru veidot. Pagaidām šī ir otrā dziesma, otrais singls, kas nāk klajā. Nu, vai šī sadarbība, kas Latvijā bija, varētu būt paplašināma. Par to vaicāšu. Как вы ваши планы, мечты, можно так сказать, насчет будущего, отношения как карьеры певицы? Вы собираетесь расширить, может быть, тоже эти сотрудничества, которые возникнут тут в Латвии? Ну, сейчас я хочу популяризировать украинскую музыку, вот, и я надеюсь, что в скором будущем будет такая возможность. Jā, pat labana mākslinieca vēlas vairāk par visu popularizēt Ukrainas mūziku, un viņa cer, ka šo iespēju būs nākotnē ar vien vairāk. Un šobrīd arī mums būs laiks dzirdēt šo jauno dziesmu, Dolina. Jā, par ko ir šī dziesma arī pavaicas? Dolina, tā neviešā piesņa, a čo manā? Možete skratse tože možete paskazēt. Eta piesņa a mojai stranie, о том, какая она прекрасная, какая красивая, и что в скором будущем обязательно настанет новый день, новое утро, когда все будет хорошо. Šī dziesma tātad ir par Ukrainu, protams, par to, cik skaista ir šī valsts, un arī par to, ka jau pavisam drīz arī jauna diena sāksies. Мы готовы вас выслушать, пожалуйста. Спасибо. Стану ворі на долині, біля червоної калини. Вітер на сопілці грає, сонце в косу заплітаю, весну свою зустрічаю. Якби бачив мої крила, то була б тобі я мила. Якби бачив сонце в косах, не вмивали б мої очі рясні роси. Не чекай мене щоночі, я забула твої очі. Не чекай мене до ранку, все забуду на світанку. Не чекай мене до ночі, я забула твої очі. Не чекай мене до ранку, до світанку. Стану вгорі на долині, біля червоної калини. Вітер на сопілці грає, сонце в косу заплітаю, весну свою зустрічаю. Ой, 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 ой.
не чекай, коли минеться, йди туди, де поклик серця, не питай, що буде завтра, все лихе мене, як день згорить, мов ватра. Не чекай мене щоночі, я забула твої очі, не чекай мене до ранку, все забуду на світанку. Не чекай мене до ночі, я забула твої очі, не чекай мене до ранку. Стану вгорі на долині, біля червоної калини. Вітер на сопілці грає, сонце в косу заплітає, весну свою зустрічаю. Моя